Следующим комплектом в работу зашли 18 диски. Диски полностью отпесочены, порихтованы, поубирали повреждения, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Основной цвет будем красить черный американский суперглянец. Финальным томодисковским порошковым лаком. Все процессы буду показывать. Прошел цикл печи, 18 диски выехали по черной грунтовой подложке. Сейчас идет процесс покрытия основным цветом, черным американским суперглянцем. После очередного цикла печи диски будем скрывать порошковым лаком. Так, прошел у нас очередной цикл печи, 18 диски выехали. Под основным цветом сейчас идет процесс покрытия дисков порошковым лаком. В конце видео смотрим готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат 18 дисков. В основном цвете черный американский суперглянец. Вот результат, все получилось хорошо, красиво. Подписываемся на наш канал.